Как-то Маша, Лиза, Даша отдохнуть пошли в лесок. Вы в поход пришли, ребят. Отдохнуть, конечно, надо. Поиграть и порезвиться, и наесться, и напиться. Но вокруг остались банки, целлофан, железки, склянки. Оставлять их здесь нельзя. Не поленимся, друзья. Мусор тут мы соберем и с собою заберем. Костерок затушим мы, чтобы не было беды. Хотим, чтоб солнце грело, и березка зеленела, и под елкой жил смешной колючий еж. Чтобы белочка скакала, чтобы радуга сверкала.